Если сказка в дверь стучится, ты скорее ее впусти, потому что сказка — птица, чуть вспугнешь — и не найти. Ты за нею на порог, а ее и нету, только тысячи дорог разбрелись по свету. Сегодня эти дороги привели нас в городок русских народных сказок. Здесь живут-поживают румяный колобок, петушок, золотой гребешок, хитрая лисичка-сестричка, серый волк, бурый медведь, по лесу бегает добрая Машенька, в ступе летит злая баба-яга. Илья Муромец собрал на площади всех богатырей русских. Ну, как не залюбоваться статным Добрыней Никитичем или отважным Никитой Кожемякой? А Сивка, Бурка, Вещий Каурка, конь бежит, земля дрожит, из ушей дым столбом валит, из ноздрей пламя пышет. На печке едет, напевая песенку, Емелюшка. Ух ты, какой волчок! Волк, волчок, шерстяной бочок, через ельник бежал, в можжевельник попал, зацепил с хвостом, ночевал под кустом. А рыжая белка строит мосток, по которому пройдут бельчата. Она работает и все приговаривает. Скок, поскок, сколочу мосток, серебром замощу, всех ребят пущу. У-у-у, петушок! Да какой красивый! Петенька, петь! Это вы меня зовете? Ну, конечно! Скажи, пожалуйста, из какой ты сказки? А я во многих сказках живу. Да это я знаю. Ты и в сказке петушок, и бобовое зернышко, и петушок, и курочка, петушок, золотой гребешок. Я только хотел знать, из какой сказки ты сейчас идешь. Из сказки «Кот и петух». Кот и петух. Эту сказку я давно не рассказывал моим маленьким слушателям. Будь другом, петушок, вернись в сказку, и мы с тобой пойдем. С удовольствием. Идите, идите. Вот мы уже и в сказке. Начинайте. Жила старуха. Были у нее коровушка, кот да петушок. Коровушку старуха доила, кота молочком поила, а петушку зерна сыпала, ешь сколько хочешь. Хорошо жилось коту да петушку, да не стерпелось. Напроказили, кот сметану слезал, а петушок на огород забрался, все гряды разрыл. Увидала старуха, кота оттрепала, а петуха хворостиной, хворостиной из огорода выгнала. Не хочу больше со старухой жить. Я не хочу. Пойдем в лес. Пойдем. Избу там себе поставим, да станем годовать. Сговорились. Только сначала я пойду. Пошел кот, все справил, избу поставил, печку сложил. Какова зверюшка, такова избушка. Двери соломинкой подпираются. Приходит кот за петухом. Пойдем, брат Петя, все готово. А печка складина? Ну, складина. А дрова есть? Ну, дрова. Дрова мы нарубим. Пошли, кот с петухом. Все обошли, осмотрели. Хороша изба у кота сложена. Хороша и печка. На нетопленной ночевали, дров нет.
Вот наступило утро. Ну, пойду я, Петя, дрова рубить. А мне что делать? А ты сиди на печке, не выглядывай. Почему? Лиса недалечко живет. Не стащила бы тебя. Не стащит. Ну, берегись. Ушел. И дверь соломинкой заложил. Что же мне делать? Скучно мне. А лиса тут как тут. Увидела хитрая, что петушок один. Уселась под окошком и запела. Петушок, петушок, петь красный гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка. Что ты рано встаешь, что ты громко поешь, нам всем спать не даешь. Не боюсь я никого, когда хочу, тогда пою. Тебе какое дело? С печки соскочил, крылья распустил, хочет с лисой драться. А лисица опять за свое. Петух к двери, дверь на запоре, он на окно. Ко-ко-ко-ко-ко-ко, не боюсь никого. Когда хочу, тогда пою. Тебе какое дело? Вот с окна-то я тебя и схвачу. Глупый петушок. Пусти! Стой, собилась, стой! Где там? Лиса схватила его за головушку, за шелковую бородушку, на спину перекинула, да в лес и потащила. Котя каток, родименький браток, несет меня лиса, по темные леса, по запутанным дорогам, по кривым поворотам, по закустикам, по закотечкам, по за серым камешкам, хочет меня съесть. Кот услыхал, кот прибежал, спина дугой, хвост трубой, глаза горят, когти выпущены, ну, лису царапать. Ой, будешь обижать петушка. Папа, пусти. Отдай петушка. Не дам. Вот тебе. Ой, вот тебе. Ой, больно, ой. Отдай петушка. Иди ко мне, Петенька. Ой. Подхватил кот петушка, да домой бежать. Прибежал кот с петушком. Ну зачем? Зачем Петя не терпел? Зачем на лису сунулся? А что она? Петушок, петушок. Ну, хорошо, я прибежал, а то бы смерть тебе. На утро кот опять собирается дрова рубить. Ну, смотри, Петя, терпи. Лисе не откликайся, на печку садись, крылышком укройся. Ладно, каток, ладно, браток, буду терпеть, на печке сидеть. Ушел кот, две соломинки на дверь наложил, а петушок на печке сидит, крылышком укрылся. Сидит, не шелохнется, а лисица тут как тут. Петушок, петушок, Петя красный гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка. Что ты рано встаешь, что ты громко поешь, нам всем спать не даешь. Ни за что не отвечу. Петушок! Петушок! Ко-ко-ко-ко-ко, не боюсь никого. Когда хочу, тогда пою тебе. Какое дело? Петушок! Петушок! Петя, красный гребешок! Все равно не выйду. Масляная головушка, шелковая бородушка. Не дождешься. Что ты рано встаешь? Что ты громко поешь? Нам всем спать не даешь. Не стерпел тот петушок обиды, с печки соскочил, крылья распустил, во весь голос завопил. Ко-ко-ко!
Ко-ко-ко, не боюсь никого. Когда хочу, тогда пою. Кому какое дело? Да как, ну? Да с лисицей в драку. А лисица его за головушку, за шелковую бородушку на спину перекинула, да в лес бежать. Котик-коток, родименький браток, несет меня лиса во темные леса по запутанным дорогам, по кривым поворотам. По закустикам, по закочечкам, по засерым камешкам хочет меня съесть. Кот услыхал, прибежал, спина дугой, хвост трубой, глаза горят, когти выпущены, ну, лису царапать. Отдавай, петуха. Ой, не отдам. Ну, тогда пеняй на себя. Ой, не царапайся ты. Отдавай, петуха. Ой, ой, ой. Бери. Подхватил кот петушка, да домой. Прибежал домой, петуху выговаривает. Зачем не терпел? Я терпел, терпел сначала. Да хорошо, я услыхал, да прибежал. А то бы смерть тебе. На утро кот топор берет, дрова рубить собирается, петушку наказывает. Смотри, смотри, Петя, терпи. Лисе не откликайся, на печку садись. Ладно, коток. Носом в уголок уткнись. Ладно, браток. Глазки закрой, крылышком укройся. Буду терпеть, на печке сидеть, в уголок смотри. Ушел кот. Дверь на три соломинки заложил. Петушок на печке сидит, носком в уголок, закрыл глазок и крылышком укрылся. А лисица тут как тут. Петушок, петушок, Петя красный гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка, что ты рано встаешь? Что ты громко поешь? Нам всем спать не даешь. Ох, не слышу, не слышу. И никто ничего не поет. Петушок, петушок. Ко-ко-ко, не боюсь никого. Когда хочу, тогда пою. Тебе какое дело? Петушок, петушок. Петя красный гребешок. Ко-ко-ко-ко-ко, не боюсь никого. Когда хочу, тогда пою. Кому какое дело? Масляная головушка, шелковая бородушка. Что ты рано встаешь, что ты громко поешь. Нам всем спать не даешь. Ой, не терпится петушку. На лавку вскочил, с лавки на белый пол, к дверям бежит, двери на запоре, петушок к окну. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не боюсь никого. Когда хочу, тогда пою. Кому какое дело? Да с лисицей в драку. А лисица цап его за головку. За шелковую бородушку. На спину перекинула, да в лес и потащила. Петушок кричал, петушок кота звал, а кот, браток, далеко был, ничего не слыхал. Пришел кот с работы, а петушка в избушке нет. Погоревал, погоревал кот и пошел петуха выручать. Купил кот себе кафтан, красные сапожки, шапочку, сумку и гусли. Нарядился гуслером, пошел к лисицыной избушке и запел. Стрель, брень, гусельки, золотые струночки, дома ли лисафья со своими детками? Один сын Терентьюшка, другой Милентьюшка, третий Алёшка-паренёк, одна дочь Чучелка, другая Получучелка, третья подмети шесток, четвёртая поддай челнок. Петушок, пойди посмотри, кто там поёт. Сейчас посмотрю. Котенька!
Тише, тише, иди, иди скорее ко мне. Подхватил кот петушка, да бегом домой, к старухе. Увидела старуха кота и петуха, обрадовалась. И мы обрадовались с котом, больше от старухи не убегали, да и она нас не обижала. Спасибо за сказку. А теперь пойдем в другую. Маленькая сказка. Маленькая. Называется «Воробышек воробей». Рассердился воробей на воробьиху. Лег на печку. Не ест, не пьет, ни с кем речи не ведет. Заскучали соседи без воробья. Пришел петух. Тук-тук-тук. Дома ли кума, воробей? Дома. Болен лежит, воробьиха говорит. А что у него болит? Горлышко. Вам слетать бы на гумно, взять овсяное зерно, заварить бы зернышко, попарить ему горлышко. Парила куманек, парила. Его пар не берет, только боли придает. Прилетела ворона крикуха. Дома ли кума, воробей? Дома. Болен лежит. А что у него болит? Болит, ноет спинка. Сходи, кума, в огород, там полынь растет. Сорви ты полынку, попарь ему спинку. Парила кума, парила, да и пар ему не впрок, заболел еще и бок. Пришла курочка, куропаточка. Дома ли кума, воробей? Дома, болен лежит. А что у него болит? Пяточки. Сходи, кума, в огород, там мята растет. Завари ты мяточки, попарь ему пяточки. Парила кума, парила, его пар не берет, только боли придает. Надоело воробью гневаться, надоело воробью париться. Вылез воробей на крышу, сел всех выше, да и закричал. Жив я, жив, чиф, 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 всем я доволен. Здоров, воробей, а не болен. Конечно, хотим. Тогда идите за мной. Идем, идем, идем. Стойте. Вот за этим лесом живут дрозд и лиса. Тут их сказка. Знакомая сказка. Упала лиса в яму. А над ямой стояло дерево, а на дереве вил гнездо дрозд. Лисица сидела, сидела в яме, все на дрозда смотрела. Дрозд! Дрозд! Что ты там делаешь? Гнездо вью. А для чего тебе гнездо? Детей выведу. Дрозд! Накорми меня! А если не накормишь, я твоих деток поем. Дрозд горевать, дрозд тосковать, как лисицу ему накормить? Полетел в село, принес ей курицу. Лисица курицу съела. Дрозд, дрозд, ты меня накормил? Накормил. Ну, напои меня. Дрозд горевать, дрозд тосковать, как лисицу напоить? Полетел в село, принес ей воды, напилась лисица. Дрозд, дрозд! Ну что?
Ты меня накормил? Ой, накормил. Ты меня напоил? Напоил. Вытащи меня из ямы. Ой, дрозд горевать, дрозд тосковать, как лисицу вынимать. Вот начал он в яму палки метать. Набросал столько, что лисица выбралась по палкам из ямы и возле самого дерева легла, растянулась. Ну, дрозд. Ну что? Накормил ты меня? Накормил. Напоил ты меня? Напоил. Вытащил из ямы? Вытащил. Ну, рассмеши же меня теперь. Дрозд горевать, дрозд тосковать, как лисицу рассмешить? Ладно, рассмешу. Я полечу, а ты, лиса, иди за мной. Полетел дрозд в село, сел на ворота, а лисица под ворота. Бабка, бабка, дай пирога! Бабка, бабка, дай пирога! Услыхали собаки, выскочили. И прогнали лису. Вот и сказка вся. А как же? Можно, можно еще одну. Тогда идите вон к тому домику. Там живет старуха-говоруха и коза с козлятами. Знаю, знаю, знаю. А сказка называется «Как коза избушку построила». Послушаем. Жила когда-то старуха-говоруха, и была у нее коза с козлятами. Утром люди встанут, за работу примутся, а старуха все на печке полеживает. Только к обеду подымется, поест, попьет и давай говорить. Говорит, говорит, говорит и с соседками, и с прохожими, и сама с собой. А коза с козлятами в хлеву заперты, ни травки им пощипать, ни водицы попить, ни побегать. Вот как-то раз и говорит коза своим козлятам: «Козлятушки, детушки, не житье нам у старухи-говорухи. Пойдемте-ка мы в лес, построим себе избушку и будем в ней жить». Как выпустила старуха-говоруха козу с козлятами из хлева, они и побежали. Только их старуха и видела. Прибежали они в лес и стали искать место, где бы избушку построить. Подошла коза к лесной яблоньке и говорит: «Яблонька, яблонька, можно мне под твоими ветками избушку построить?» «Не строй подо мной избушку», — отвечает яблонька. «Яблоки с меня упадут, твоих козляток ушибут. Ступай еще куда-нибудь». Пошла коза к елке. «Елка, елка, можно мне под тобою избушку построить?» «Не строй подо мной избушку», — отвечает елка. «Шишки с меня упадут, твоих козляток ушибут. Найди место получше». Пошла коза с козлятами дальше. Увидела высокий дуб и говорит ему: «Дуб, дуб, можно мне под тобою избушку построить?» «Не строй подо мной избушку», отвечает дуб. «По осени желуди с меня упадут, твоих козляток ушибут. Сама горевать будешь». Пошла коза к осине. «Осинка, осинка, можно мне под тобою избушку построить?» Затрясла осинка всеми ветками, всеми листьями. «Мои листики и днем, и ночью шумят, твоим козляткам спать не дадут. Найди местечко получше». «Нечего делать,
отправилась коза с козлятами дальше. Пришла к шиповнику. Шиповник, шиповник, можно мне под тобою избушку построить? Закачался шиповник. Что ты, коза? Или не видишь? Вон какие на мне колючки острые. Будут твои козлятки прыгать-скакать, всю шерстку себе повыдерут. Ступай, коза, дальше, ищи местечко получше. Пошла коза к березе. Березка, березка, можно мне под тобою избушку построить? Качнула березка веточками, сказала: я твоих козляток от зноя уберегу, от дождика спрячу, от ветра укрою. Строй подо мною твою избушку. Обрадовалась коза, построила под березой избушку и стала жить в ней со своими козлятами. Ну, вот и все сказки. Мой маленький друг, я бы хотел получить от тебя рисунки к сегодняшним сказкам. Нарисуй петушка, кота, лису, воробушка, дрозда и всех, кого тебе захочется. Рисунки присылай по адресу Москва, радио, сказочнику. До свидания.